домой. Нет! Я приперлась в школу раньше всех. Класс. И что я сейчас буду делать, я не знаю. Мне плохо, мне холодно. Херово у нас дела, холодно, ноги замерзли. Вот зашли в помещение, хотя бы погрелись. Не снимать! В общем, вот в этом кабинете мы занимаемся. Как вам начало учебного года? Нормально. Как вам начало учебного года? Супер! Валерия! Что тебе надо? Как вам начало учебного дня? Более-менее. Ты такая врушка! Это мое рабочее место, вот, оно вот здесь вот продвигается на первой парте. Вот, история такая вот тут. Первая пара, кто помнит, и последняя, кто закрывает дверь. Все четко, организовано, чтобы прошло. Вы умеете это делать, время засекаете тоже, насколько вы эвакуируете. Действуйте строго по инструкции. Усекли? Усекли. Исполнительная этого принадлежит правительству. Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Теперь мы отвечаем с вами. Внимание, пожарная тревога. Внимание, пожарная тревога. Всем сотрудникам и посетителям срочно покинуть здание. Пожарная тревога. Мама, привет, я в телевизоре. Мы горим, мы горим. Хорошо, погорим. Офигенно, идем. Нет! Пожарка. Класс. Это что? Если она реально пройдет и увидит, то это будет «Здрасте, Ольга Борисовна, улыбнитесь в камеру». Сказано, что нельзя на уроках использовать телефон. А это фотоаппарат. А это мыльница, ты видишь мыльницу. Савелия. И в пару к нему идет Валерия Шпилевская. Пожалуйста. Лидера. Среднесибирское плоскогорье. Средним арифметическим ряда чисел называют частное отделение суммы этих чисел на их количество. Нам дали макароны с сыром, чаек и яблоко. Очень клевые. Что, Елизавета, как вам обед? Вообще 10 из 10. Ну, знаете, было и получше. Потому что они были поджаренными, не очень вкусными. Ну ладно. Нашлась тут гурманка. Сейчас у нас русский язык. Класс.